Вот в чиш всех их э, бизнеса этого. Не думаешь, что конкуренты в этом будут Да, ради бога. Я скажу больше. На камеру тебе скажу. Для чего я это делаю? Во-первых, пацаны научатся этому виду деятельности и не будут ебашить на такси на заводах. Идите сюда. Смотри. Кто приехал с Варшавы сегодня ко мне? Номера, видишь? Два пацана приехали с такси с Варшавы, в 5 утра выехали, чтобы в 9 у меня быть на обучении. Зачем я это все делаю? Для того, чтобы людей с вот этих вот такси повыгонять. Пусть они лучше идут за 200 злотых в час, чистят у людей ковры, платят налоги и зарабатывают 120 чистыми в час, за час, нежели они будут 120 зарабатывать и как я в машинах, в такси. Но суть не в этом. Суть в том, если он будет не конкурентом, я буду только рад, потому что у меня будут в каждом городе люди, я этим людям смогу давать заказы, давать рекламу, давать заказы и какой-то процент, 10-20%, еще брать себе с этого заказа. И когда у меня будут во всей Польше таких учеников 300, я посажу пару девочек как колл-центр, и эти девочки будут просто принимать заказы и скидывать заказы вот этим всем моим ребятам. И эти ребята плюс еще будут зарабатывать дополнительно. Пожалуйста, даже если в моем городе, в Кракове, будет таких 300, мне легче будет с ними работать, потому что я возьму крупный объект, я вызвонил всех, мы на крупный объект зашел, зашли, я со всеми поделюсь, и мы этот объект бомбанем, например, там 20 тысяч квадратных метров за Мильно. две ночи, а не будем там мучиться Ну, я рахую, досить такая раскрытая ведь и все зрозумело стало. Я какого мышления працюю? Комусь кто-то думает, что конкуренция, кто-то видит не конкурентов, а только плюсы в том.